Добрый день, коллеги. С кем еще не знакомы, скажу, меня зовут Екатерина. Я являюсь руководителем выставки Бивиали Moscow, посвященной производству всех видов напитков. Всех рада приветствовать на нашей технической конференции по виноградарству и виноделию. Сегодня вместе с нашими партнерами выставкой Vinitex Фель во Франции в городе Бордо мы поговорим об оптимальном использовании теруара и методах определения даты сбора урожая. Такие важные темы мы сегодня обсудим с директором Союза Инновин Жилем Брянцо, Вандой Ботнер, главным виноделом компании «Кубань Вино», Жан-Филипп Роби, исследователь и преподаватель университета по виноградарству и виноделию в городе Бордо, и Лоран Жени, который тоже является исследователем и преподавателем этого университета. Также с нами на связи будет замечательная Ольга Шеви, которая прекрасно знает французский язык и переведет нам речь спикеров. Коллеги, всем доброе утро. У вас сейчас действительно утро, потому что разница у нас 2 часа. Всем слушателям вебинара хочу также сказать, что все вопросы вы можете задавать в чате. Наиболее важные, интересные мы зададим спикерам после каждой презентации. Вот, что ж, я, наверное, передаю слово Жилю и Ольге. Bonjour, bonjour à tous. Donc Gilles et Jean-Philippe. Donc Ekaterina a introduit donc l'objectif de notre webinaire aujourd'hui. Donc je vous laisse la parole, Gilles, et je vais commencer à traduire votre présentation. Très bien. Mesdames, Messieurs, bonjour. Je suis Gilles Brianceau, directeur du cluster Innovin, le seul cluster viticole français dédié à l'innovation dans le secteur du vin. Здравствуйте, уважаемые дамы и господа. Меня зовут Жиль Бриансо. Я являюсь директором кластера, который называется Innoven. Innoven – это единственный французский кластер, который ориентируется на инновации в области виноделия. Innoven est à l'origine et l'un des organisateurs des Vinitec Innovation Tour, aux côtés du salon Vinitex IFEL, de l'Agence de coopération internationale de Nouvelle-Aquitaine Interco et de l'Institut des sciences de la vigne et du vin de Bordeaux, centre de recherche international sur la vigne et le vin. Innoven стоит у истоков и является одним из организаторов этого мероприятия, которое называется Vinitec Innovation Tour, в партнерстве с выставкой Vinitex IFEL, в партнерстве с агентством международного сотрудничества региона Новой Аквитания Интерко, а также Институтом виноградарства и виноделия, который находится в Бордо. Nous sommes très heureux de votre présence à ce webinaire dédié au prochain Vinitec Innovation Tour en Russie et dont nous reparlerons tout à l'heure à l'issue des présentations. Мы очень рады, что вы смогли присоединиться к нашему вебинару, который посвящен как раз Vinitec Innovation Tour, который будет проходить в России и о котором мы сможем еще поговорить в конце нашего вебинара, в конце нашей презентации. Le Vinitec Innovation Tour est une formidable opportunité pour les acteurs clés de la filière viticole russe afin de découvrir les dernières tendances de la filière et de créer des liens avec des partenaires, des entreprises, mais aussi des centres de recherche et de formation, des régions de Cognac et de Bordeaux. Vinitec Innovation Tour является прекрасной возможностью для того, чтобы открыть для себя и познакомиться с основными актерами этой отрасли, а также создать связи между научными институтами, между винодельческими предприятиями, исследовательскими центрами региона Коньяк и Бордо. L'objectif des Vinitec Innovation Tour est de promouvoir l'innovation pour répondre aux enjeux et aux problématiques du secteur du vin au niveau mondial. Основная цель этого мероприятия Vinitec Innovation Tour для того, чтобы продвинуть инновационный подход и ответить на те задачи и проблемы, которые стоят перед винодельческой отрасли на мировом уровне. Le format est efficace. Il se traduit par une mission dans un pays producteur en combinant des conférences scientifiques, des rendez-vous B2B avec des entreprises qui proposent des solutions innovantes et des moments de networking.
Это очень эффективный формат, он себя зарекомендовал. Как это происходит? Это происходит, во-первых, непосредственно в стране, где производится вино. Предприятия приезжают на место, производится научно-техническая конференция, B2B встреча с основными предприятиями, с основными партнерами, актерами отрасли для того, чтобы познакомить с последними инновациями, а также есть определенный момент, который отведен на нетворкинг и лучшее знакомство между всеми актерами отрасли. Notre volonté est de travailler sur le long terme. Nous associons les acteurs locaux, les producteurs bien sûr, mais aussi les centres de formation, de recherche, les institutions, les pouvoirs publics, pour bien comprendre les besoins et les problématiques locales. Мы ориентируемся на долгосрочное партнерство, и наша цель в том, чтобы объединить всех актеров рынка, производителей, образовательные центры, научные институты, а также те органы государственной власти, которые могут поддерживать эту отрасль, для того, чтобы лучше понять, какие насущные проблемы сейчас существуют и как мы их вместе можем все решить. C'est pour cela que nous accordons beaucoup d'importance au moment de networking durant le Vinitech Innovation Tour et que nous assurons un suivi des contacts pris sur place via un réseau international que nous animerons, le réseau WIN, Wine Innovation Network. Поэтому мы особое значение отводим именно тем моментам нетворкинга, то есть посвященного общению, и мы продолжаем поддерживать установленные контакты благодаря нашей сети международных контактов, которую мы называем сеть WIN, то есть Wine Innovation Network. Un de nos atouts est de nous appuyer sur le dynamisme et l'excellence des acteurs de l'innovation sur Bordeaux et Cognac. Nous pouvons ainsi vous apporter les derniers résultats de recherche et les solutions techniques les plus innovantes de la vigne au verre. Основное наше преимущество в том, что мы опираемся на динамику всех актеров, которые работают в отрасли инноваций в Бордо и коньяке. Мы можем вам помочь получить доступ к последним результатам исследований, к последним техническим решениям в области виноградарства и виноделия. Merci de votre écoute. Je reviendrai en fin de webinaire pour vous présenter rapidement le prochain Vinitech Innovation Tour Russie et je vais laisser la parole à mon collègue Jean-Philippe Roby. Спасибо вам большое за внимание. Мы еще встретимся с вами в конце вебинара, поскольку я представлю вам Vinitech Innovation Tour Россия в том формате, в каком он будет проходить в следующем году. Сейчас я передаю слово Жан-Филиппу Роби. Жан-Филипп. Mesdames et messieurs, bonjour. Je vais vous présenter en quelques mots les outils à disposition des viticulteurs pour valoriser au mieux leur terroir. Здравствуйте, уважаемые дамы и господа. Меня зовут Жан-Филипп Роби, и я представлю вам в течение нескольких минут, как мы можем работать с терруаром. Alors, je ne vois pas mon diaporama à l'écran. Екатерина. Екатерина, можно презентацию, пожалуйста, Жан-Филиппа? D'accord. Alors, je suis enseignant-chercheur à Bordeaux Sciences Agro et membre de l'Institut des sciences de la vigne et du vin. Я являюсь преподавателем-исследователем в Институте виноградарства и виноделия в городе Бордо. Et une grande partie des travaux de notre équipe consiste à étudier et caractériser le terroir. Основные научные работы, которые я веду вместе со своими коллегами, как раз ориентированы на понятие терруара и исследование терруара. La notion de terroir est souvent considérée comme floue. Понятие терруара очень часто неправильно или не совсем четко определено. Or, il se trouve qu'aujourd'hui, on peut mesurer les facteurs qui vont conditionner l'expression du terroir.
Хотя на сегодняшний день существуют инструменты, которые позволяют измерить терруар и определить, как этот терруар может себя выразить. Et ces outils existent et je vais vous en présenter quelques-uns aujourd'hui. Эти инструменты существуют, и сегодня я вам расскажу о некоторых из них. Diapositive suivante. Je n'ai pas la même pour passer les diapos. Екатерина, можно, пожалуйста, следующий слайд? Quels sont les facteurs clés de l'expression du terroir? Какие же существуют ключевые факторы для выражения терруара? Le premier d'entre eux, c'est la phénologie. Первый фактор – это фенология. C'est-à-dire l'expression des différents stades de la vigne, comme le débourrement, la floraison, la véraison ou la maturité. Это означает, что речь идет про различные фенологические стадии в созревании, в выражении винограда. То есть речь идет про образование почки, про начало цветения, про начало созревания и так далее. Et cette phénologie, elle est dépendante avant tout du climat, puis du sol et enfin de la vigne. Эта фенология зависит, во-первых, от климата, от почвы и от самого винограда. Le deuxième facteur clé, c'est le régime hydrique. Второй фактор – это наличие воды. Il est dépendant essentiellement du sol. Этот фактор в основном зависит от почвы. Et en particulier des capacités d'enracinement de la vigne. А также, в частности, от способности растения развить свою корневую систему. Mais il dépend également du climat. Но зависит также от климата. De la vigne elle-même et de son porte-greffe. От винограда и от подвоя. Et bien évidemment des facteurs humains. И большую роль, естественно, играет человеческий фактор. C'est-à-dire toutes les décisions techniques qui sont prises au vignoble par l'homme. Человеческий фактор – это все те решения, которые приняты человеком во время выполнения работ на виноградниках. Et le troisième facteur clé de l'expression du terroir est certainement le statut azoté. И третий важный фактор – это наличие азота или азотный статус. Il dépend essentiellement du sol. Зависит от почвы. Mais de la vigne et sa capacité à mobiliser l'azote. От винограда и от способности растения потреблять, содержать азот. Et bien évidemment des facteurs humains. И, естественно, также большую роль играет человеческий фактор. Diapositive suivante. Пожалуйста, Екатерина, можно следующий слайд? On se pose souvent la question du climat et existe-t-il un climat idéal pour produire des grands vins? Часто задается вопрос о климате, и вопрос следующего порядка. Существуют ли идеальные климатические условия для производства великого вина? Mais aujourd'hui, la réponse est non. Il n'existe pas de climat idéal. На сегодняшний момент ответ нет, потому что на данный момент не существует идеальных климатических условий. Les grands vins produits, et pour certains depuis des siècles, dans les différentes régions d'Europe, voient des vignobles qui sont dépendants de conditions climatiques très différentes. На сегодняшний день те великие вина, которые произведены в Европе и производились в Европе на протяжении нескольких уже столетий, они все зависят от климата, но климат во всех этих регионах был совершенно разнообразный и разный. Je pense à la région de Tokaj en Hongrie ou la vallée du Rhin pour les Riesling, sont des régions très différentes des régions du sud comme le Piémont italien ou la région de Bordeaux, par exemple.
Если мы возьмем различные регионы, такие регионы, как, например, Токай, если мы возьмем, например, южные регионы, то во всех этих регионах климат совершенно разный, однако эти регионы способны производить великие вина. Et cela nous permet de comprendre que chaque variété de vigne a des exigences climatiques très différentes. Что это означает? Это позволяет нам понять, что различные сорта имеют различные требования в отношении климата. Alors, comment faire pour correctement adapter une variété à un pédoclimat donné, c'est-à-dire au sol et au climat d'une région? Возникает вопрос, как же поступить, как сделать так, чтобы сорт соответствовал педоклиматическим условиям своего региона? Diapositive suivante. Пожалуйста, можно следующий слайд? L'objectif pour avoir une forte expression du terroir, c'est avant tout que les variétés atteignent leur pleine maturité à la récolte. Основная цель, чтобы достичь и получения великих вин, в том, чтобы виноград мог полностью вызревать, то есть достигать своей полной спелости. Et donc, il faut que les baies de raisin n'arrivent pas trop tôt à maturité en saison. Это означает, что нужно добиться, чтобы ягоды не созревали слишком рано в сезон. Un des objectifs majeurs de la viticulture de terroir serait, dans l'hémisphère nord, de récolter à pleine maturité des baies entre mi-septembre et mi-octobre, fin octobre. Основная цель, например, для северного полушария, это добиться того, чтобы уборка урожая не начиналась раньше, чем указанный на слайде период, то есть где-то с 10 сентября до 20 октября. Diapositive suivante. Следующий слайд, Екатерина, пожалуйста. Les éléments clés pour contrôler cette phénologie sont le statut hydrique et le statut azoté. Основные элементы для того, чтобы контролировать этот фактор, это наличие воды или гидритный статус и азот. Et l'on peut affirmer que tous les grands vins du monde sont produits sous conditions déficitaires, soit en eau, soit en azote. И мы можем точно сказать, что все великие вина, которые производятся в мире, они производятся в условиях дефицита. Либо дефицита воды, либо дефицита азота. Alors, diapositive suivante. Екатерина, можно следующий слайд? Comment mesurer le déficit hydrique? Nous avons... Как измерить нехватку воды или дефицит воды? On peut réaliser à l'aide d'une chambre à pression des potentiels hydriques. Можно этот дефицит измерить с помощью камеры давления. Et ça sur la vigne en place, en pleine végétation. И это на виноградниках, которые уже высажены. Mais nous disposons aussi aujourd'hui d'un outil, d'une mesure qu'on appelle le delta C13. Но также у нас есть инструмент для измерения, который мы называем дельта 13C. Qui permet sur les mous de raisin obtenus ou sur l'alcool du vin de mesurer le déficit hydrique cumulé entre la véraison et la maturité. Который позволяет на основе сусла измерить гидритный потенциал, накопленный гидритный потенциал виноградника в период с начала созревания до полного созревания винограда. Alors, diapositive suivante. Следующий слайд, Екатерина. Nous pouvons voir sur cette diapositive qu'il est aujourd'hui possible de cartographier le déficit hydrique sur une exploitation viticole, sur un vignoble.
На этом слайде представлена возможность визуального отображения гидритного потенциала определенного участка виноградников. Et vous voyez que sur le graphique, sur la carte du haut de la diapositive, les zones de déficit sévère hydrique correspondent aux sols les plus déficitaires en eau. И вы видите, например, в левом верхнем, на левой верхней картинке, что те участки, где не хватает воды, соответствуют определенному типу почвы. Alors, diapositive suivante. Следующий слайд, пожалуйста. En ce qui concerne le statut azoté, Что касается азотного статуса, on peut affirmer qu'un faible régime azoté permet d'obtenir des raisins rouges de grande qualité. мы можем с точностью сказать, что слабый режим содержания азота может дать ягоды на красных сортах высокого качества. Un régime azoté modéré est privilégié pour l'obtention des grands vins blancs. Средний уровень азота может дать высококачественные белые вина. Et je dirais que les statuts azotés élevés, les régimes azotés élevés sont essentiellement orientés pour des vins industriels. Однако мы можем с точностью сказать, что когда речь идет про высокое содержание азота, то это больше подходит для производства промышленных вин. Diapositive suivante. Следующий слайд. Le régime azoté peut être mesuré par l'azote du limbe et feuilles. Азотный режим, как мы можем его измерять? Мы можем его измерять на основе листовой пластины, L'azote des pétioles. на основе азота, который есть в черешках. Dans le jus de raisin, ce qu'on appelle le yeast available nitrogen, c'est l'azote assimilable par les levures. На основе в виноградном соке, то есть мы можем измерить то, что мы называем ассимилируемый дрожжами азот. Et il existe aujourd'hui des outils pour mesurer instantanément la couleur des feuilles. И на данный момент существуют также инструменты, которые позволяют мгновенно определить цвет листа. Et cela permet de faire des cartes comme dans la diapositive suivante. И это нам дает возможность сделать вот такие карты, которые вы увидите на следующем слайде. Ici, vous voyez une carte de l'azote assimilable des mous obtenus sur un vignoble. Здесь вы видите карту, которая выстроена на основе данных о ассимилируемом дрожжами азота. Et donc, cela permet à l'homme d'intervenir et de réguler cet azote par compétition avec un enherbement ou alors apport de matière organique dans les zones déficitaires. Это позволяет человеку, который работает в винограднике, принять правильное решение и создать создать конкуренцию между покровными культурами или же внесением дополнительных веществ в виноградник. Diapositive suivante. Следующий слайд. Une fois que l'on connaît et que l'on a mesuré ces facteurs, il est très facile de manager son vignoble. Oui, allez-y. После того, как мы собрали все эти данные, на основании этих данных становится просто управлять оптимизацией теруара. C'est ce que l'on appelle la viticulture de précision. То, что мы называем виноградарство, высокоточное виноградарство. Et diapositive suivante. Следующий слайд. En conclusion, on peut affirmer que le terroir n'est pas un mythe, mais une réalité. В качестве заключения мы можем сказать, что теруар это настоящая реальность, а не какой-то миф.
l'effet du climat et du sol peuvent être expliqués par des bases agronomiques. Влияние климата и почвы на виноградарство можно объяснить основами агрономии. Les outils existent. Инструменты для этого существуют. Il suffit de les utiliser pour optimiser l'expression du terroir. И ими нужно пользоваться для того, чтобы оптимизировать выражение вашего терруара. Voilà, je vous remercie de votre attention. Спасибо большое за ваше внимание. Коллеги, спасибо большое за прекрасное выступление. Сейчас, я думаю, что к вопросам мы тогда перейдем уже позже, когда сейчас все прослушаем. И сейчас я бы хотела пригласить Ванду Ботнер, главного технолога компании «Кубань Вино». Ванда, здравствуйте. Donc, merci beaucoup, Jean-Philippe, pour votre présentation et intervention. Donc, maintenant, on passera aux questions à la fin de cette présentation. Et maintenant, on passe au speaker russe, donc, qui est donc Vanda. Bonjour, Vanda. Добрый день, уважаемые коллеги, уважаемые дамы и господа. Меня слышно хорошо? Да. Да, здравствуйте, Ванда. Вас слышно хорошо. Сейчас можно 2 минуточки представлю вас с французской стороны. Donc, nous sommes avec le speaker côté russe. Donc, c'est le vinificateur, onologue en chef de Кубань Вино. Donc, et donc, on passe la parole à Vanda. Итак, меня зовут Ванда Ботнарь, я главный винодел компании «Кубань Вино», входящий в состав группы «Ариант», которые владеют виноградниками в Краснодарском крае, на Таманском полуострове и в Анапской зоне. Также им принадлежит 3 завода по производству вина. Первый – это центр энологии, где происходит, собственно говоря, переработка винограда. Будете переводить, Ольга? Или мне можно еще говорить? Нет, давайте я переведу. Donc, bonjour à tous. Je m'appelle Vanda Ботнарь. Donc, je suis onologue en chef de Кубань Вино, qui fait partie donc du groupe Ariant. Кубань Вино a 3 unités de production. Donc, d'abord, c'est un centre onologique qui se situe donc dans la région de Krasnodar, центр энологии. Вторая площадка – это центр классического виноделия. Donc, ensuite, центр индустриального виноделия. Центр классического виноделия и центр? И центр индустриального виноделия. Donc, ensuite, donc, nous avons donc, le centre donc, énologique, ensuite donc, le centre dédié à la production des vins classiques et, забыла, извиняюсь, последний центр. Центр индустриального виноделия. Et le centre de production des vins industriels. Центр энологии располагается в станице Тамань, в самом сердце наших виноградников на Таманском полуострове, где и происходит переработка всего винограда, поступающего с полей, и выработка виноматериалов для всех наших площадок. Donc, le centre œnologique se trouve au cœur de notre vignoble, sur presqu'île de Tamagne, où se passe donc la première transformation du raisin et donc la production, donc la première vinification pour l'ensemble de nos sites de production. Виноград поставляется с площади 8,5 тысяч гектаров, который принадлежит нашему холдингу «Ариант». Принадлежат они через агрофирму «Южную». Donc aujourd'hui, nous avons 8500 hectares de vignobles qui appartient donc à notre holding, à notre groupe Ariant via notre entreprise qui s'appelle Южная. Мощность завода по переработке позволяет перерабатывать до 80 тысяч тонн винограда в сезон. Donc, tous les ans, nous avons la capacité de transformation qui représente 80 000 tonnes de raisin.
Так как холдинг Ариант владеет еще виноградопригодными землями, в общей сложности составляет 12 тысяч гектаров, то к 2025 году в планах нашей компании выйти на данный объем переработки. Donc, notre groupe Ariante possède des surfaces aux alentours de 12 000 hectares et nous envisageons d'élargir notre vignoble d'ici 2025 pour atteindre ces capacités de transformation. Освоение этих территорий обеспечено нашим технологично оборудованным питомником. Это самый крупный питомник в России и, наверное, во всей Европе. У нас мощность по производству саженцев позволяет получить до 6 миллионов саженцев в год. Nous allons pouvoir augmenter notre capacité donc de surface de vignoble grâce notamment à notre pépinière qui est une des plus grandes peut-être même en Europe parce que nous avons la capacité de produire 6 millions de plants par an. Питомник оборудован всем необходимым оборудованием и своей лабораторией, сотрудники которой непрерывно осуществляют контроль за качеством саженцев, за их способностью к росту, к ассимиляции в наших условиях. И это самое главное, потому что саженцы, которые были в свое время приобретены из-за рубежа, не всегда могут освоиться здесь на 100% приживаемости. Notre pépinière est très moderne et hautement technologique. Nous avons notamment le laboratoire où notre personnel est capable d'effectuer tous les contrôles de qualité nécessaires, aussi surveiller et contrôler la croissance des plants de vigne. Et ce qui est le plus important, c'est de pouvoir adapter ces plants aux nos conditions climatiques. Ce qui est le plus important parce que nous avons constaté que quand les plants de vigne étaient importés, l'adaptation à nos conditions climatiques et se passait moins bien. Площади виноградников и производительность их позволяет обеспечить устойчивый спрос рынка, и мы с каждым годом прирастаем по производству вина и игристого вина. Donc, grâce à nos capacités de production, nous pouvons répondre à la demande croissante de marché, notamment en tout ce qui concerne donc, les vins tranquilles et aussi les vins effervescents. В этом году сезон уже закончился. Мы сейчас, конечно, еще уточняем объемы винограда, но это в пределах 62 тысяч тонн винограда мы переработали. Donc maintenant, pour cette année, la saison est terminée et nous sommes en train de voir quels étaient les résultats de cette saison. Mais déjà, à ce stade, nous pouvons dire que nous avons transformé près de 62 000 tonnes de raisins. Объемы производства нашего предприятия, как я сказала, с каждым годом растут. В 2019 году мы выпустили порядка 60 миллионов единиц продукции. В этом году у нас будет, я с оптимизмом смотрю на цифры, около 62 миллионов. На будущий год это будет 64 миллиона. То есть медленно, но верно мы прирастаем в объемах производства. И в основном, хочу это подчеркнуть, за счет вин с защищенным географическим указанием, то есть это у нас Кубань, Таманский полуостров, и защищенным наименованием по месту происхождения. Выделены специальные зоны на наших виноградниках, которые позволяют выпускать вина в таких категориях. Donc, comme je l'avais précisé, nous sommes en pleine croissance. Pour vous donner une idée, en 2019, nous avons produit 60 millions de bouteilles. Cette année, on sera au niveau de 62 millions. Et l'année prochaine, je suis optimiste et je pense que nous pouvons atteindre 64 millions. Je voudrais aussi souligner que cette croissance est possible grâce à l'introduction de tout ce qui est l'appellation protégée et l'appellation géographique protégée, donc qui s'appelle
Ванда, можно повторить, как называется ваша географическая Кубань? Защищенное географическое указание – это Кубань, Таманский полуостров. Donc, la première dénomination protégée, c'est Кубань, presqu'île de Тамань. А защищенное наименование по месту происхождения – это южный берег Тамани. Et donc, zone géographique protégée s'appelle Южный берег Тамани, donc les bords sud de Тамань. И вот теперь можно как бы коснуться и темы вебинара, это теруар, да, его поиск. Могу сказать с уверенностью, фиксация этих особенностей теруарных, да, также в приоритете у компании, так как мы считаем, что каждый винодельческий регион, где бы он ни находился, обладает своими неповторимыми особенностями. Наша задача и главная задача их выделить, претворить их в наших винах и донести до наших потребителей. И, конечно же, мы открыты для поисков доказательств наших теруарных особенностей, в том числе и с научными организациями. Et je voudrais revenir donc au sujet de notre webinaire aujourd'hui, qui est donc consacré au terroir. Nous sommes conscients et nous sommes persuadés que la qualité et les spécificités de terroir sont très riches et nous les possédons également. Et notre objectif, c'est de les extraire de notre vignoble et de les faire comprendre à nos consommateurs. Et nous sommes bien entendu ouverts à la coopération avec toutes les institutions qui peuvent nous aider à éclore tout le potentiel et spécificité de notre terroir. Конечно же, мы понимаем, мы в этом участвуем, все наши виноделы, виноградари, что отрасль и виноградарства, и виноделия, она очень наукоемкая. Bien sûr, nous sommes conscients que la filière vigne et vin demande beaucoup de recherche et toutes les personnes engagées dans la vigne et de vin le comprennent et y participent. Наши виноградари и виноделы очень часто выезжают в зарубежные командировки. К сожалению, сейчас это невозможно, но вот благодаря таким вебинарам мы можем как бы продолжать знакомство с инновациями, с какими-то новыми решениями в технологии, в оборудовании, в эноматериалах. Мы, конечно же, открыты для общения и обмена и опытом, и знаниями. Nos œnologues, nos vinificateurs, tout le personnel engagé dans la production de vin en Russie ont toujours eu la possibilité de faire les déplacements pour monter en compétences. Malheureusement, aujourd'hui, c'est un petit peu compliqué, mais grâce aux webinaires comme aujourd'hui, nous pouvons continuer d'être au courant des dernières innovations, les innovations technologiques et continuer à aller dans ce sens. Так мы очень большое значение придаем автоматизации производства, и сейчас очень большая работа ведется для того, чтобы максимально автоматизировать все процессы, начиная от приемки винограда и заканчивая розливом. Nous mettons un accent particulier sur tout ce qui est automatisation pour introduire l'automatisation dans notre travail, dans notre production, à partir de la réception jusqu'à la mise en bouteille. И без проникновения в глубины процессов этой автоматизации будет грош цена. Именно поэтому мы очень внимательно следим за всеми новинками на рынке, как эноматериалов, на рынке оборудования, технологий, для того, чтобы максимально возможно приблизить их к нашему производству и внедрить. Bien sûr, l'automatisation ne peut pas aller sans l'innovation technologique, l'innovation énologique. C'est pourquoi nous voulons en fait réunir et donner une synergie à tous ces processus pour aussi les adapter à notre réalité de travail. Естественно, все это делается для того, чтобы обеспечить продолжение движения вперед для нашей компании, ее развитие, отвечать на все вызовы, как природы в виде климатических, да, каких-то аномалий или сюрпризов, рынка, который тоже иногда преподносит сюрпризы, социальных вызовов, как случилось в этом году с пандемией вируса,
Площадки вот для встреч и знакомства с такими новшествами мы держим на контроле, всегда готовы в них участвовать и встречаться с нашими коллегами. Nous sommes conscients qu'il faut aller de l'avant et contribuer à la croissance. Nous sommes conscients aussi qu'il y a beaucoup de défis qui se présentent à nous, les défis climatiques, les enjeux économiques et les enjeux de marché, mais aussi les enjeux sociaux, comme on l'a vu avec la crise de Covid. Et nous sommes toujours enthousiastes et prêts pour continuer à participer aux plateformes d'échange comme on le fait aujourd'hui pour travailler et aller tous dans le même sens de croissance. Спасибо большое организаторам за приглашение поучаствовать в этом вебинаре. К сожалению, я больше не могу вам уделить внимание. У нас сейчас как раз проходят дегустации выработанных виноматериалов, что очень интересно и очень важно. Merci beaucoup aux organisateurs de m'avoir donné la parole et la possibilité de participer à ce webinaire. Malheureusement, je dois vous quitter parce qu'il y a une dégustation justement des vins premium qui m'attend et c'est aussi très important pour nous. Если у кого-то возникли вопросы, можете их прислать организаторам, они нам перешлют, и мы с удовольствием ответим. Спасибо большое. Donc, si vous avez des questions, vous pouvez les envoyer aux organisateurs et ce sera avec joie qu'on va y répondre. Et merci encore beaucoup pour votre attention. Ванда, спасибо огромное. Замечательная речь. Спасибо. Желаю вам хорошего дня, хорошей дегустации и надеемся также продегустировать ваше вино у нас на Бивиале в марте. Спасибо. Спасибо. Обязательно. Всего доброго. До свидания. Всего доброго. Спасибо большое. Ольга, ну что, мы приглашаем нашего следующего спикера, Лоран Жени, преподавателя университета. Bonjour Laurence. Bonjour à tous. Nous passons à votre présentation. Oui, je n'ai pas le... Hop. Bonjour à tous, madame, monsieur, chers participants. Здравствуйте, уважаемые дамы и господа и уважаемые участники нашего вебинара. Je m'appelle Laurence Génie, je suis professeure à l'Institut des sciences de la vigne et du vin et spécialisée dans la maturation du raisin. Меня зовут Лоранс Джени, я являюсь преподавателем-исследователем, преподаю в Институте виноградарства и виноделия и Университете Бордо и являюсь специалистом по созреванию винограда. Donc ici, nous allons aborder les principes de management et de gestion de la maturation du raisin. Сегодня мы с вами рассмотрим основные принципы в управлении созреванием винограда. Et nous allons seulement parler des concepts de gestion et pas des pratiques et des approches techniques. Сегодня мы поговорим больше о концепции управления, а не о самих инструментах, которые с этим связаны. Diapo suivante, j'ai pas le... Следующий, можно слайд, пожалуйста? Donc, tout d'abord, commençons par un petit point de vocabulaire, car souvent, le viticulteur confond maturation, maturité et date de vendage. Начнем с уточнения определений, потому что очень часто виноградари и те, кто работает в виноградниках, они путают терминологию. Идет путаница между созреванием, зрелостью и датой уборки. La maturation, c'est un processus physiologique qui se déroule sur plusieurs semaines. Созревание – это физиологический процесс, который происходит в течение нескольких недель. Et qui permet de transformer le fruit vert, dur, acide et peu sucré. И который позволяет трансформацию ягоды, зеленой, жесткой и кислой ягоды, en un fruit coloré, souple, sucré et avec des notes florales ou fruitées.
в окрашенный мягкий фрукт с содержанием ароматов цветочных или фруктовых ароматов. Ce processus est indispensable pour le viticulteur, mais il rend le fruit plus sensible à la pourriture. Этот процесс является обязательным и является очень важным для виноделов, но этот процесс также является опасным. Почему? Потому что фрукт имеет повышенную чувствительность к гнили. Diapo suivante. Пожалуйста, можно следующий слайд? Donc, ce processus de maturation va aboutir à un état physiologique appelé maturité. Этот процесс созревания приведет к состоянию, которое мы называем состояние зрелости. Maturité. Cette maturité, c'est le moment où les composés d'intérêt vont être optimum pour la production du vin. Это состояние зрелости означает, что в этот момент все интересующие нас компоненты достигли своего оптимального состояния для производства вина. Mais cet état de maturité va arriver à des moments différents selon le terroir et le type de vin recherché. Но это soстояние зрелости, оно возникнет в разные моменты в зависимости от климата и в зависимости от терруара. Selon le type de vin, le viticulteur ne va pas rechercher les mêmes composés d'intérêt. В зависимости от того, какое вино вы хотите получить или вы хотите произвести, интересующие компоненты будут разными. Sur cette diapositive, vous avez les composés d'intérêt majoritairement recherchés pour les vins blancs et les vins rouges. На вот этом слайде, который вы сейчас видите, вам представлены основные компоненты, которые необходимы, которые могут интересовать вас в плане производства либо белого, либо красного вина. Il est donc très important de bien identifier le type de vin que l'on souhaite faire pour choisir et caractériser les composés d'intérêt majeurs du raisin. Поэтому очень важно определить, какой тип вина вы хотите произвести для того, чтобы выделить те компоненты, которые вас интересуют, и чтобы правильно их охарактеризовать. Diapo suivante. Следующий диапозитив. Ce processus de maturation est le résultat du fonctionnement de la plante. Этот процесс созревания представляет собой процесс функционирования самого растения. Il est lié au cépage, aux conditions de culture et environnementales. Это связано с характеристикой самого растения, связано также со средой и агротехнологией. Il y a 3 étapes principales pour le développement du fruit et l'accumulation des composés d'intérêt. Есть основные этапы для накопления этих интересующих нас компонентов. Mais un point essentiel dans le cadre de la réflexion du management de la maturation, c'est d'obtenir une vendange homogène. Но самым главным компонентом является достижение однородности урожая. Et un des premiers points d'une vendange de qualité, c'est l'homogénéité des baies et des grappes. И один из самых главных параметров качественного урожая – это достичь как раз однородности самой ягоды и однородности кисти. D'où l'intérêt, par exemple, d'avoir des cartes, comme l'a présenté Jean-Philippe, pour identifier des zones avec des maturations différentes. Именно поэтому есть смысл и интерес составлять вот такие карты, как вы видели с Жаном Филиппом, чтобы определить зоны, где созревание будет происходить в разный период. Diapo suivante. Следующий слайд. Donc, pour arriver à ces objectifs, il y a 3 règles de management. Для того, чтобы достичь этих 3 целей, есть основные правила управления процессом созревания. Premièrement, l'identification des objectifs de production en termes de quantité et de qualité du vin désiré.
Первое правило – это определить цели в плане количества и качества в зависимости от того типа вина, который вы хотите произвести. Ensuite, un suivi analytique des paramètres biochimiques et texturaux de la baie. Затем регулярное аналитическое наблюдение за биохимическими параметрами, а также за текстурой ягоды. Et puis, la création d'un réseau de maturation comme outil d'aide à la décision. А также создание сети наблюдения как инструмент для принятия решения. Diapositive suivante, s'il vous plaît. Следующий слайд. Donc, le premier point, c'est de bien définir quels sont les paramètres œnologiques qui sont essentiels pour le type de vin choisi. Значит, первый фактор, первый параметр – это определить, какие энологические параметры являются самыми главными в зависимости от того, какое вино мы хотим произвести. Donc, comme la baie est un fruit composé de plusieurs tissus, les composés œnologiques ne sont pas répartis de la même manière dans tous les tissus. Поскольку сама ягода у нас состоит из нескольких тканей, все эти энологические компоненты распределены неравномерно внутри ягоды. Il faudra donc définir quels sont les composés prioritaires et identifier le tissu dans lequel ils s'accumulent. Это означает, что нужно определить, какие компоненты являются для нас приоритетными, и определить, в каких тканях эти компоненты находятся, содержатся. Cela va définir le type de maturité que l'on aura à suivre pour définir ou décider la date de vendange. Это означает, что мы должны определить, какой тип созревания нам необходим, который мы пытаемся достичь, для того, чтобы правильно определить дату уборки. La maturité technologique et la maturité aromatique si on s'intéresse à la pulpe. Если нас интересует мякоть, здесь речь будет идти про технологическое созревание. La maturité phénolique et aromatique si on s'intéresse à la pellicule et au pépin. Созревание фенологическое и ароматическое, если нас интересует больше пленка и косточки. Et la maturité texturale si l'extractibilité ou la sensibilité aux pourritures est importante. А также текстурное созревание, если нас больше интересует экстрагируемость и чувствительность к гнили. Et pour chaque maturité, il existe des outils analytiques spécifiques. Для каждого типа созревания есть свои аналитические специфические инструменты. C'est la diapo suivante. Мы переходим на следующий диапозитив. Donc, le second point, c'est la réalisation des suivis analytiques des composés d'intérêt. Значит, второй фактор – это осуществление аналитического наблюдения за интересующими нас параметрами. Parce que chaque composé a sa propre courbe d'évolution, comme vous le voyez sur le schéma. Потому что каждый из компонентов имеет свою диаграмму развития, как вы это можете видеть на графике. On préconise de réaliser les analyses 1 à 2 fois par semaine à partir de la fin véraison. Мы rекомендуем делать анализы 1 или 2 раза в неделю, начиная с конца начала созревания. Pour tous les vins, on suivra les paramètres analytiques au minimum des sucres et de l'acidité. Для всех вин мы будем наблюдать за аналитическими параметрами, как минимум будет вестись наблюдение за сахарами и параметрами кислотности. Pour les vins rouges, il est intéressant de rajouter les paramètres liés à la couleur et à l'extractibilité. Для красных вин есть смысл добавить параметры, которые связаны с наблюдением за цветом или за экстрагируемостью. Pour la partie arôme, les méthodes d'analyse sont souvent longues et chères. On préférera la dégustation.
Что касается компонентов, связанных с ароматом, очень часто методы анализа являются дорогостоящими, и на это требуется много времени, поэтому мы больше рекомендуем дегустацию. Et ce qui est important, ce n'est pas la valeur absolue finale de l'analyse, mais l'évolution de la courbe. Самым главным является не достижение какого-то абсолютного значения, а наблюдение за развитием, за эволюцией, развития этих компонентов. Et à quelques jours de la vendange, il faut être attentif à cette courbe, car les techniques culturales ont peu d'effet sur la forme de la courbe. За несколько дней до начала уборки нужно внимательно смотреть за развитием и эволюцией этих диаграмм, поскольку агротехника имеет очень низкое влияние на изменение каких-либо параметров или изменение самой диаграммы. Diapo suivante. Следующий слайд. Donc, pour comparer la courbe obtenue dans son vignoble, Для того, чтобы сравнить диаграмму развития, которая у вас на участке, il est important de pouvoir se comparer à d'autres vignobles. нужно иметь возможность сравнить вашу диаграмму с диаграммой соседнего участка. Donc, le dernier point dans la gestion de la maturation, c'est de pouvoir créer localement un réseau de parcelles de référence. И последний фактор для отслеживания за процессом созревания – это создание сети образцовых участков для того, чтобы создать эталон для сравнения. Et ce réseau va permettre aux praticiens d'avoir des repères et de comparer leurs parcelles avec des parcelles types ou entre les millésimes. Эта сеть позволит получать образцовые результаты, даст вам ориентиры для сравнения и возможность сравнивать эволюцию или эти диаграммы в течение 1 года между различными участками или сравнивать различные года. Ce qui est important, c'est de pouvoir partager les résultats et de les mettre à disposition de la communauté par des vidéos, par des échanges ou par un site internet. Самое главное – это обеспечить доступ к этим результатам для всех участников и актеров рынка. Вы можете использовать, например, интернет-сайт, сделать видео, обеспечить доступ к данным с этих образцовых участков для всех винодельческих хозяйств. Diapositive suivante. Donc, pour conclure, je dirais que le management de la maturation est bien évidemment complexe. И в заключение я хотела бы сказать, что менеджмент или управление созреванием – это очень комплексный подход. Parce que le processus physiologique est contrôlé par plusieurs paramètres. Потому что физиологический процесс контролируется многочисленными параметрами. Mais en suivant quelques grandes règles, on peut éviter les catastrophes et faciliter la gestion de la date de vendange. Но если вы придерживаетесь основных правил, есть возможность избежать катастрофы и правильно определить дату уборки. Donc, premièrement, il faut bien être conscient que le choix de la date de récolte, c'est un consensus entre plusieurs paramètres. Во-первых, стоит понимать, что определение даты уборки – это консенсус между многочисленными параметрами. Deuxièmement, il est important de bien caractériser l'homogénéité de la vendange. Во-вторых, нужно правильно охарактеризовать равномерность уборки. Et isoler des zones de parcelles s'il y a beaucoup de retard, par exemple. И изолировать те участки, на которых созревание, например, запаздывает. Ensuite, réaliser un suivi des paramètres en regardant l'évolution de la courbe et non la valeur absolue.
Затем правильно отслеживать развитие и диаграмму всех этих параметров и смотреть за ее тенденцией ее развития, а не концентрироваться на каких-то абсолютных значениях. Et ensuite, pouvoir suivre ces paramètres par rapport à des repères au niveau local ou régional. И отслеживать развитие этих параметров по отношению к тем ориентирам, которые вы сами создали на местном или региональном уровне. Diapo suivante. Je vous remercie pour votre attention et si vous avez des questions, vous pouvez me contacter à ce mail. Спасибо вам большое за внимание, интерес к этой теме. Если у вас возникнут вопросы, здесь указан адрес электронной почты, и вы можете задать ваши вопросы. Merci. Спасибо большое. Девушки, большое спасибо. Сейчас мы переходим к последней теме. Робби уже с нами на связи. Робби, только у вас... Ольга, можете перевести? Я забываю, что микрофончик выключен. Donc, nous passons à la dernière étape de notre webinaire. Jean-Philippe, est-ce que vous nous entendez? Parfaitement. Да, Екатерина, Жан-Филипп нас слышит. Отлично. Тогда я включаю презентацию, правильно? Может быть, у нас Жиль должен выступать, потому что презентация Жиля. Вообще, да. Пожалуйста, подключите нам Жиля Бриансо. Так, он здесь, Жилю нужно только включить камеру, микрофон. Gilles, bonjour, c'est à vous. Est-ce que vous pourriez allumer votre micro et votre caméra? C'est fait. Je pensais qu'il y avait des questions avant que je parle. Екатерина, прежде чем у нас Жиль возьмет слово, может быть, у нас есть какие-то вопросы? Parce que je peux faire la conclusion, mais après, c'est fini. Екатерина, у нас есть какие-то вопросы в чате? Да, друзья, не стесняемся, пишем вопросики в чате, если таковые имеются. Да, Антон. Вот, Антон. Можно вопрос? Можно. Конечно, можно. Хотелось бы еще отметить всем слушателям, если у вас есть какие-либо темы, которые мы, например, сегодня не обговорили, но вы хотели бы о них послушать, то вы нам обязательно об этом пишите и во время вебинара, после мы уже с организаторами тоже будем обговаривать и поговорим, возможно, об этом на следующих вебинарах. Вопрос у нас к Робби. Donc, Jean-Philippe, il y a une question pour vous. Par rapport, dans quelle forme d'azote vous déterminez et dans quel produit? Dans le raisin ou dans le vin? Alors, l'azote, quand j'ai parlé de l'azote, alors, j'ai montré de mémoire quatre analyses différentes. Pardon. Alors, bon, j'espère que je vais pouvoir suivre au niveau technique. У нас есть 4 разных типа анализа. C'est dans les limbes, c'est-à-dire la feuille, déjà, au vignoble. Donc, on peut mesurer l'azote des limbes. Значит, во-первых, мы можем проанализировать содержание азота в листовой пластине. On peut aussi, par des outils dits de proxy-détection, mesurer la réflectance des feuilles, la réflectance, on va dire la couleur. Avec les éléments de couleur des feuilles, on peut définir le statut azoté. Также на основе окраски листьев мы также можем определить, какой азотный статус в растении.
On peut mesurer aussi sur le mou, c'est-à-dire sur le jus de raisin. Также мы можем сделать анализ сусла, L'azote assimilable, ассимилируемый азот, l'azote assimilable par les levures. ассимилируемый дрожжами азот. Qui est connu sous le terme de YAN, en anglais, Yeast Available Nitrogen. Вот то, что мы с вами видели в презентации, то, что называется YAN, то есть YAN, по-английски ассимилируемый дрожжами азот. Et pour terminer de répondre à la question, aujourd'hui, on ne mesure pas l'azote dans les vins finis. И в заключение, чтобы ответить полностью на ваш вопрос, сегодня мы не измеряем азот уже в готовом вине. On ne peut le faire sur des vins finis que pour le régime hydrique avec le delta C13. Мы это можем делать для определения гидритного статуса, вот то, что мы с вами говорили, дельта 13С. Et je voudrais ajouter que l'azote assimilable que l'on mesure dans les mous est une mesure indirecte du statut azoté qui dépend du sol, bien évidemment. И хотел бы добавить, что ассимилируемый дрожжами азот, который мы измеряем вот в сусле, это косвенный параметр, косвенное содержание азота, которое, естественно, зависит от почвы. Mais il existe de très bonnes corrélations entre les mesures d'azote au vignoble et l'azote assimilable dans les mous de raisin. И существует интересная связь между азотом, который мы измеряем в сусле, и азотом, который мы измеряем непосредственно на виноградниках. Mais comme l'azote assimilable, cette mesure, elle est effectuée par l'œnologue pour savoir en particulier s'il faut rajouter de l'azote dans les mous pour la fermentation. Но поскольку ассимилируемый дрожжами азот больше производится, этот анализ больше производится энологом для того, чтобы понять, нужно ли нам добавить азот или нет. Le viticulteur peut aussi se servir de cette mesure pour évaluer le statut azoté de son vignoble. Виноградарь или агроном может также воспользоваться этим параметром, чтобы определить азотный статус своего виноградника. Donc c'est une mesure qui est utile à la fois à l'œnologue et au viticulteur. То есть это измерение, оно необходимо и полезно и энологу, и агроному, который работает на винограднике. Merci beaucoup, Jean-Philippe, pour votre réponse. Коллеги, у нас есть еще один вопрос, не адресован пока никакому спикеру. Ну, Ольга, я думаю, что вы поймете, кому лучше задать. Какие показатели азота считаются низкими, средними и высокими в единицах? Alors, on a une autre question. Quelles sont les mesures d'azote qu'on considère comme faibles, moyens ou élevées en unité de mesure? D'accord. Alors, ça dépend des produits que l'on veut obtenir, bien évidemment, mais je dirais que l'œnologue au cuvier va essayer de travailler entre 150-170 mg par litre pour les vins de haut de gamme et pour assurer une fermentation complète et aboutie. Au vignoble, pardon. Это зависит от продукта, с которым вы работаете, но я бы сказал, что энолог работает с такими показателями, как 150, 160, 170 грамм на литр для высококачественных вин.
au vignoble, des valeurs inférieures à 100 mg montrent un déficit azoté avéré. На виноградниках же такой параметр, как 100, меньше 100, если параметр у нас меньше 100 миллиграмм, то это указывает на дефицит. Mais cette valeur, ce seuil va être favorable pour l'obtention de vins rouges concentrés. Но это будет положительный показатель для достижения красных вин, концентрированных красных вин. L'œnologue devra tout simplement rajouter de l'azote en cuve. Энологу нужно будет просто добавить азота уже непосредственно в емкости. Mais s'il s'agit d'obtenir des vins blancs, en particulier pour favoriser l'expression des thiols, если же мы говорим про белые вина, для того, чтобы добавить выражение, des seuils de 200, c'est-à-dire le double de la valeur, peuvent être des objectifs viticoles. то тогда мы можем вести речь про такие параметры, как 200. То есть это может составлять одну из энологических целей в работе. Quand on se retrouve à des valeurs de 50 ou 60 mg par litre, il y a un déficit qui peut être jugé trop sévère, à la fois au vignoble et au chai. Если же мы говорим про такие параметры, показатели, как 50-60 миллиграммов на литр, то мы можем это рассматривать как очень большой дефицит и на виноградниках, и непосредственно уже на винодельне. Donc, ces seuils au vignoble dépendent bien évidemment du produit final, c'est-à-dire du vin que l'on veut obtenir. Естественно, все эти показатели, эти параметры на содержание азота на виноградниках зависят от того, какой финальный продукт вы хотите получить. Ok, merci beaucoup Jean-Philippe pour votre réponse. Et donc, il demande si vous travaillez en Russie et avec quel vignoble, oui. Quel domaine? Alors, je travaille effectivement avec un certain nombre de vignobles en Russie, dans la presqu'île de Taman, là, qui a été citée pas très loin de Kuban Vino. Alors, je ne sais pas si je dois les dire ici. Ouais, c'est peut-être quelque chose qui concerne plus un échange privé. Je crois que les personnes qui sont présentes dans le webinaire ont accès à mon courrier électronique, par exemple, et c'est quelque chose qui peut s'échanger en dehors du webinaire. Donc, Жан-Филипп работает с несколькими хозяйствами в России, в том числе на полуострове, на Таманском полуострове. Он не думает, что это совсем может быть правильно называть хозяйство, но он знает, видит, что многие из тех, у кого есть его адрес электронной почты, присутствует на этом вебинаре. Вот поэтому, может быть, вы можете ему лично как-то написать и с ним связаться, чтобы обсудить этот вопрос. Коллеги, спасибо большое за ответы на вопросы. Я думаю, если еще у кого-либо есть вопросы, пишите, мы обязательно их озвучим. И что, мы продолжаем? Приглашаем Жиля. Так, у нас еще, видимо, есть вопросы. Простите. Donc, on attend encore une question. Et ensuite, on va passer on prend la dernière question, et après, on passe à Gilles. Тогда, Екатерина, мы берем последние вопросы, и тогда переходим к Жилю, да? Да, давайте. Сейчас дождемся, пока Антон допишет нам вопрос. Peut-être une question pour Laurence? Есть ли у вас вопросы к Лоранс по созреванию? Вы как знали? Justement,
Да. Мгм. Имеет ли Justement, значение c'est une question, qui est adressée donc à Laurence. Est-ce que donc pour la transformation, est-ce que la forme de la grappe et son homogénéité a de l'importance? La forme de la grappe ou la forme de la baie? Quelle est La forme de question? la grappe, non de la grappe. Non, la forme de la grappe n'a pas d'importance pour la transformation, puisqu'il y a de l'éraflage en général. Par contre, l'hétérogénéité des baies, oui. Значит, чтобы ответить на вопрос, заданный по равномерности грозди, Лоранс говорит, что мы ведем речь скорее не про равномерность грозди, а про равномерность самой ягоды, потому что у нас во время переработки идет гроздья-отделение, поэтому больше имеет действительно большое значение равномерность формирования самой ягоды. Puisque s'il y a des baies très mûres sur la grappe et des baies qui ont du retard et donc qui seront moins mûres, on va avoir un éraflage plus ou moins qualitatif. Поскольку если у нас на одной грозди будут хорошо созревшие ягоды, а на другой не совсем дозревшие ягоды, то, естественно, у нас будет переработка менее качественная. Et ensuite, l'extractibilité des composés d'intérêt va également être variable selon l'évolution de la pellicule. И экстрагируемость у нас также будет разной в зависимости от созревания самой пленки на ягоде. Si on veut éviter ces différences, il faut faire du tri. Нужно особое внимание определять в таком случае к сортировке винограда в момент переработки. Donc, soit au moment de la vendange manuelle, soit ensuite à la réception au niveau du conquet avec les différents systèmes de tri-baies. Первая сортировка непосредственно на виноградниках во время уборки и последующая сортировка уже во время приемки винограда. Est-ce que j'ai répondu? Oui, apparemment, c'est bon, c'est répondu. C'est bon. Merci. Okay, спасибо большое вам за вопрос, Антон. Ну что, переходим к Жилю. Donc, dans ce cas, donc, on passe maintenant à Gilles qui va nous dire le mot de la fin. Так, вот еще был вопрос Юрины, но давайте уже тогда после выступления Жили к нему вернемся. Хорошо? Окей. Ирина, мы зададим ваш вопрос после выступления Жиля. Merci Katharina, merci Olga. Avant de clore ce webinaire, je voulais à tous vous remercier de votre présence et remercier également les intervenants qui ont réussi à apporter beaucoup d'informations en un temps réduit. Спасибо всем большое за участие. Также хотел бы отдельно поблагодарить спикеров, которые постарались в краткосрочный период времени передать вам максимум полезной информации. Je souhaite aussi, avant de vous laisser repartir à vos activités, vous présenter le programme du prochain Vinitech Innovation Tour qui aura lieu fin mars en Russie à l'occasion du salon Bevial à Moscou. Я хотел бы вам представить программу, которая будет в Vinitech Innovation Tour, то есть в конце марта в России на площадке Bevial Москва. Le Vinitech Innovation Tour se déroulera en 2 temps. D'abord avec une présence sur le salon Bevial à Moscou, puis un événement au cœur du vignoble à Krasnodar.
Vinitec Innovation Tour пройдет в два этапа. Первый этап – это присутствие с нашим стендом на выставке Bivial в Москве. И второй этап – это мы создадим событие непосредственно в самом сердце краснодарских виноградников. À Moscou, vous aurez l'occasion de rencontrer des entreprises françaises qui proposent des solutions innovantes pour la filière vitivinicole russe. В Москве у вас будет возможность встретиться с французскими предприятиями, которые предлагают инновационные решения для отрасли виноградарства и виноделия в России. Nous organiserons également une conférence qui mêlera des aspects techniques et scientifiques sur des thématiques plutôt liées au marché et à son développement, notamment dans un contexte post-Covid. Мы также организуем конференцию, в которой будет идти речь о технических аспектах, о научных аспектах, и эта конференция будет посвящена тематике, связанной с развитием рынка, в том числе развитие рынка в условиях посткризиса ковида. À Krasnodar, les entreprises iront à la rencontre des producteurs russes à travers une journée de rendez-vous B2B. Parallèlement, une conférence scientifique aura lieu également et elle prolongera les aspects qui vous ont été présentés rapidement ce matin par Laurence Génie et Jean-Philippe Roby. В Краснодаре у нас будет встреча непосредственно с российскими виноделами, производителями вина. Будут бизнес-встречи B2B, научная конференция, которая станет продолжением этого вебинара. Будут рассматриваться те аспекты и тематики, которые вам были сегодня представлены Лоранс Джени и Жан-Филиппом Роби. Nouveauté cette année, des sessions de formation vous seront également proposées par Laurence Génie et Jean-Philippe Roby afin de profiter par petits groupes de leur expertise. Et enfin, allez-y, Olga. Новинкой этого сезона станет организация мастер-классов или таких мини-обучающих ателье, которые будут под руководством наших экспертов Лоранс Джени и Жаном Филиппом Роби для того, чтобы помочь вам в мини-группах получить дополнительную экспертизу. Enfin, nous aurons également l'occasion de nous retrouver avec les autres acteurs de la filière, des officiels, les acteurs de la recherche et de la formation, par exemple, pour un moment plus convivial d'échange et de networking. И, наконец, у нас будет возможность с вами встретиться и пообщаться в рамках нетворкинга, пообщаться с официальными структурами, с основными игроками научно-технической деятельности, образования. C'est donc un programme riche, intense et connecté avec vos problématiques que nous vous proposons. Как вы видите, мы предлагаем вам богатую, насыщенную программу, которая связана с теми проблемами, которые вы встречаете в вашей повседневной деятельности. On espère évidemment que la situation sanitaire internationale permettra à cet événement de se dérouler tel que nous le voulons. Мы надеемся, что международная санитарная ситуация позволит нам создать эту программу, осуществить эту программу в той форме, в которой мы надеемся ее реализовать. Vous recevrez dans les mois à venir des informations sur ce Vinitec Innovation Tour. Et en attendant, n'hésitez pas à nous contacter pour toute question relative au Vinitec Innovation Tour, notamment pour nous faire part de vos besoins concrets et des solutions qui vous intéressent particulièrement. В ближайшие месяцы вы получите дополнительную информацию касательно реализации Vinitec Innovation Tour. Вы можете направлять ваши вопросы, в том числе можете передать нам те насущные проблемы и необходимость, в которых возникает в течение вашей работы, те решения, которые вам могли бы стать интересными, и мы постараемся обязательно это учесть и ответить на ваши вопросы. Certaines entreprises françaises, comme Bucher-Valin, par exemple, ou comme EDIS concernant la construction et la rénovation déchets, ont déjà fait part de leur intérêt pour participer à ce Vinitec Innovation Tour.
Такие французские компании, как, например, Bûcher Valin, производитель прессов и техники для приемки и переработки винограда, а также компания EDIS, которая является инжиниринговой компанией для строительства винзаводов, уже выразили свое желание участвовать в этом мероприятии. Merci encore une fois de votre écoute, de votre présence. Merci à Olga pour la traduction très efficace. Bonne journée et à bientôt donc. Спасибо большое за ваше внимание, за ваше участие. Спасибо Ольге за эффективность перевода и до новых встреч. Et donc, nous avons une question. Je pense que Irina a posé une question plutôt pour Laurence. Est-ce qu'on peut... Je traduis la question. Est-ce qu'on peut retarder l'accumulation du sucre en modifiant la conduite du vignoble? Est-ce que Laurence... oui, c'est OK? Oui, c'est OK pour la traduction? OK. C'est une question très complexe. Il y a des possibilités au niveau de la gestion du feuillage. Значит, вопрос, который задала Ирина по поводу, как можно ли затормозить накопление сахара, изменяя систему ведения лозы. Значит, Лоранс говорит, что это комплексный вопрос, потому что можно, например, изменить положение листвы на кусте. En réduisant la surface foliaire ou en modifiant l'épaisseur de la haie foliaire pour rendre les feuilles moins exposées au soleil. Например, снижая площадь листовой пластины или ее толщину, для того, чтобы снизить ту листовую поверхность, которая непосредственно представлена на солнце. Mais ces techniques ont des inconvénients par rapport à la pérennité de la souche et pour les années suivantes. Но эта техника представляет также определенные недостатки, в том числе недостатки в плане долговечности виноградного участка. Ou alors elles peuvent avoir, notamment pour l'augmentation de l'épaisseur de la haie foliaire, des problématiques par rapport au microclimat et aux pathogènes des feuilles. Это может также сказаться на патогенном состоянии участка и на патогенном состоянии листьев на кусте. On peut aussi travailler avec le rendement. Можно также работать или влиять на концентрацию уборки. Mais là aussi, il peut après y avoir des inconvénients au niveau de l'entassement des grappes. Но может также быть отрицательное воздействие в плане накопления или утрамбованности гроздей. Ensuite, on peut travailler sur la gestion hydrique et azoter. Можно также влиять на гидритное управление виноградником. Gestion hydrique, pardon. Gestion hydrique et azotée. Гидритное состояние и азотное состояние. Pour plutôt favoriser le développement foliaire et retarder la maturation. Для того, чтобы, наоборот, способствовать развитию листьев и таким образом задержать созревание. Mais au final, ce qu'il faut avoir, c'est une vision globale du management de la parcelle. Но в итоге правильным подходом будет как бы глобальное видение к управлению виноградным участком. Parce que s'intéresser juste à un paramètre cultural, ce n'est pas suffisant. Потому что если мы концентрируемся только на одном агротехническом параметре, этого недостаточно.
il faut faire un bilan de toutes les pratiques culturelles et gestion du sol de la parcelle. То есть нужно произвести общую диагностику, сделать, как бы, сделать баланс всего вашего участка. Et ensuite, après ce bilan, voir quels sont les différents leviers techniques. И после проведения этого анализа его агротехники участка будет понятно, на какие рычаги необходимо будет воздействовать. Parce que il va falloir le gérer sur tout le cycle et pas juste après la véraison. Потому что воздействие будет по всему циклу производства, а не только в момент конца созревания. Et enfin, dernier point, c'est si on touche à l'accumulation des sucres. И последний момент, если мы затрагиваем вопрос накопления сахара, il peut y avoir des effets secondaires sur les autres composés d'intérêt. Donc, il faut regarder l'équilibre de la baie. Если мы концентрируемся на сахаре, то это может дать негативное воздействие на другие компоненты, которые нас интересуют и которые нам нужны для производства того вина, которое мы определили. То есть здесь важно смотреть именно сбалансируемость между различными параметрами. Voilà, je pense que quelques minutes, c'était plus global. Вот, надеемся, что в общих чертах мы дали вам элементы, которые позволят вам больше понять и дать ответ на ваш вопрос. Окей, merci beaucoup, Laurence. Irina vous remercie. Merci. Ну что ж, друзья, если вопросов больше